Так, красненький пошло. Запись пошла. Евротрак Симулятор 2. Начинаем игру. Вернее, продолжаем ее. Продолжить. Красивая картина. Город, метро. Или это трамвай такой нового типа. Фуры стоят на загрузке, на вечерней. Так, Ивек Астралис в путь. Платная. Так, вот оно. Заводим. Завели машину. Снимаем с ручника. Левый поворот. Поехали. Так, разрешенная скорость у нас 80. Скорость пока набираем до 75. Так, пора заправляться через 200 метров. Разрешенная скорость здесь 30, мы едем 25, 24. Так, берем, правой сторону не зацепили, это уже хорошо. Здесь чуть-чуть левее, так, кружок, вот так. Итак, подъезжаем к заправке. Есть заправка. Так, стоп. Глушим двигатель. Понял. Заглушили двигатель. Так, заправляем. Так, итого. Ух ты. 429 литров заправили. На 494 евро. Так, ладно. Хорошо. Заводимся. Снимаем с ручника, поехали. Так, а что у нас радио? Так, радио Рекордс. Звук сделаем чуть поменьше, вот так. Рекорд Дэнс. Вот так вот. Ну и в путь. Что-то я разогнался. Тормозим чуть-чуть. Так, знак «Уступи дорогу». Притормозим. Посмотрим в зеркало. Посмотрим вправо. Не видно. Так. Ага. Никого нет. Так, включаем левый поворот. Смотрим. Нет никого. Все, газ в пол.
60. Газ в пол. Ну вот. Тяжелый ёгурт. Или разгоняется. Газ в пол давлю. 70 набрал. 71. 80. Одни нарушители обогнал, поворотник не включает. Еще один обогнал, поворотник не включил. Еще один, нет, это включил. Тормозим, что-то там какой-то. Нет, главная дорога. Наша главная. Старая. Так, нам пока двигаться прямо и прямо. Разогнался. Стараемся не нарушать, ехать в разрешенном диапазоне. Ох, превысил скорость аж на сколько, на 10 километров. Так, и что нам поворачивать скоро направо? Надо чуть-чуть тормозить. Правый поворотник включить заранее. Этот съезд. Ага, сюда съезд. Тормозим. Помедленнее поедем. Поворот, горочка. Превышение скорости. Рабочий.
все, надо отдохнуть, заехать на стоянку через 200 метров. Стояночка у нас. Попить чай, кофе. Нам не надо. Ручник. Глушим машину. Так, чтобы на отдых, значит, Enter надо нажать. Enter. Отдохнули. Так, заводим машину. Заведи. Ближний свет. Включили. Так, источника снимаем. Назад сдаем. Вперед. Ну и поехали. Это был дальний случай. В принципе, дальний свет не надо включать. Фонари освещают. Так, а нам куда? А нам надо поворачивать налево будет. Надо дальше. Дальше. Чуть-чуть дальше проехать, потом налево. Да. Record. Dance. Radio. Левый поворот включается. Устраиваем левый поворот. Выезжаем светофора. Левый поворот.
проще простого. Свежий трек. Аника и Салуки. Было или нет? Так, теперь выровняем назад. Чуть-чуть вперед. Стоп. Так, что-то я проехал назад чуть-чуть. Есть. Смотрим машину. Так, ну вот. Приехали. С опозданием. Ну ладно, на этом мы закончим сегодняшнюю поездку. Продолжим. Так, итого у нас так, заработано 13 666 евро.